Всем привет, с вами Троян. Сегодня понедельник, 26 июня 2023 года. Информация по аккаунту Войны фракции. 24,41 миллиона кунаев, легенда третье место. У тебя было недавно второе. Ладно, башня старшего ветра фатальная, 8 круг. 115 этаж. И башня старшего ветра обычная, 15 круг. 200 боссы. Но прежде чем будем их проходить, давайте покажу, что мне выпало за эти круги. Да, будут скрины чуть с ВФ, но ВФ будет через час позже, тоже видео. Так, выпадал Джонни Кейдж дублер. 9 этаж, босс проходили Ермака, Небесный выстрел. Одна попытка, Ловец снов был. 29 этаж. 30 босс, Сукаташ. Так, тут ВФ уже пошел. Так, ВФ, наверное, будет прилично скринов. Ну, ВФ будет чуть позже. Так, выпало 25 душ с 39 этажа. 50 боссы. Кот Алькан выпал. Одна попытка, Кенши выпал золотой. 51 этаж, Сукаташ выпал. 53 этаж, 70 босс, Ловец снов. Так, одна попытка, 20 душ, 79 этаж, 90 босс, Соня выпала. Также одна попытка, Кейси Кейдж выпала золотая, 91 этаж. Лунный свет, 101 этаж. Котель, 105 этаж, 20 душ, 107 этаж, 110 босс. Ну, как обычно, выпадает не то, что надо, выпала шляпа. Также одна попытка, 20 босс и фаталки. Соня опять выпадает. Одна попытка. Так, тут ВФ. Так, команда Кено выпал 113 этаж, 30 душ, 120 этаж, 40 душ, 31 этаж, фаталка уже 30 душ, опять 33 этаж, Ловец снов 35 этаж, 40 босс, фаталки, лунный свет, одна попытка. Так, это что выпало со слабого аккаунта, открывал наборы Шаолинь, но в итоге ничего не выпало. И набор тут даром тоже, Ловец снов. Так, опять ВФ. Скринов много, проходили там, ну все пройдены уж. Так, 130 босс и Люкенг выпал огненные кулаки. Одна попытка, 10 душ, 141 этаж, 70 душ, 42 этаж. Шляпа выпадает, 46 этаж, 150 босс и обычки лунный свет. Так, одна попытка, 20 душ, 151 этаж, 35 душ, 152 этаж, 60 босс и фаталки Котель. Одна попытка, 75 душ, 64 этаж, 35 душ, 160 этаж. Лунный свет, 163 этаж. Так, на 165-м тут выкинуло на терминаторе. 70-е боссы проходили закрытым экраном. Не понимаю, почему тут глюк был. На шансунге глюч, на этом на термах глючат. Но тут, короче, ну, прошли они, одна попытка. Тут, то есть одна попытка у нас была, все, они прошли в следующий этаж. Так, 20 душ, 78 этаж, 80-й босс фаталки лунный свет, 25 душ, 83 этаж, Сукаташ, 175 этаж, Ермак. Выпал еще, так, 5 душ, выпал 181 этаж, Кунглау выпал 189 этаж, 190 боссы, шляпа выпадает,
Одна попытка. 30 душ, 109 этаж. На термах выкинула. И все. Глючные терминаторы. Так, таланты. Точно скрытые, метка смерти. В защите ничего нет. Здесь второй СП. Это закаленный организм чемпиона Дэнни. И тактика спецназа, заряд силы при смене. Так, посмотрим, какие награды могут выпасть. Ну да. Может, бог от хила выпадет. Ну, не факт. Так, вся снаряга без изменений. У Рейдена кинжал духов буст к урону. Змеиная кожа буст к здоровью. Лунный свет буст к урону к здоровью. Медвежий клык буст к урону. Так, у Люкен горжа бензопила блокбрейкер экономия второго СП. Туз рукаве буст к здоровью. Церемониалка буст к урону к здоровью. Так, водоводел буст к урону. Рейден Classic Movie. Каменные валуны. Блокбрейкер отряда. Режиссер с кресла криты отряда. Синтай зла сопротивление отряда. И шлем шляпа щиты отряда. Но за него выходить не будем. Срезаем силу противников. Так, у нас одна попытка. И надо их пройти. За эту попытку пробуем. Перебил. Так, а вот и волк, которого мы не смогли добить. Не, перебивают. Так, дорогие подписчики и зрители, прошли мы обычную башню 15 круг. Посмотрим, какая будет алмазка. Но будем надеяться, что на слияние. Что на слияние вообще не падает. Великолепно. Докачиваем алмазку на X. Да, не ожидал, что КТ упадет. Если не ошибаюсь, или 23, или 24 алмазка. Ну, давайте его прокачаем. Да, была последняя попытка. Да, 25 алмазка. Так, не туда. Ну, по крайней мере, на слияние. Уже нормально. Так, он тут где-то был и сместился к хищной мелине. Хищная мелина мощная. Ну, вот хищную мелину, конечно, на X надо.
Джакс нормальный, своей бруталкой, мощный, круга тени. Ну, сборки у меня видели, наверное. Куанчи круга тени, Джакс круга тени, Китана круга тени. Ну, новые не падают, короче, только повторки. Ну, имеется в виду те алмаз, которые уже есть. Давно вкачанные, которые. Вот. А на этом все. С вами был Трайан. Всем большое спасибо, кто меня смотрел, за поддержку, за лайк, за комментарий. Всем удачи и всем пока.